Так, добрый день, Здравствуйте. уважаемые друзья. Мы в эпоху, так сказать, коронавирусных запретов продолжаем наше путешествие по нашему холодильнику. И это путешествие у нас будет уже путешествие по России. Ну вот оно было у нас в 2017 году. Мы ездим частенько на фестивале «Нашествие» в Тверскую область послушать там рок-музыку. И в этот раз решили, что а что бы нам не прокатиться, раз мы уже и так до Тверской области доехали на машине, что бы нам не поехать, не покататься по России. И мы решили взять и проехать по Золотому кольцу России, по классическому маршруту. Ну, в таком в светском режиме. Мы знаем прекрасно, что основные достопримечательности у нас там храмы, церкви, монастыри и так далее. Но мы решили посмотреть просто, как выглядит вот настоящая русская архитектура, русская природа, что там вообще есть и что там вообще есть поесть. Или чего нет. Или выпить. Так, ну, чтобы попасть на Золотое кольцо из Конаково, мы набрали в навигаторе, нас повел навигатор через Дубну, это Московская область, мы поехали по дороге и очень сильно удивились, когда у нас в навигаторе появился значок парома. Вот. Ну и подъехали мы к каналу имени Москвы, который разделяет Тверскую и Московскую область, и увидели паром, и поняли, что тут вообще ничего хорошего ждать. Ну, автопарк мы еще увидели. Мы увидели автопарк, соответствующий такой Тверской, и паром, так что по доскам по таким туда заезжать. Доехали на паром, такая к нам тетенька подошла. Вот у него здесь были билетики такие, она отрывала так билетик, вот так, 200 рублей на машину, 13 рублей человек. Все, 226 рублей заплатили. Поэтому местные жители оставляют свой чудесный автопарк, чтобы не платить за машину и там тратить на автобусе. Вот, и, короче говоря, в Дубну переезжаешь, сразу оказываешься в Дубне. И Дубна, ну, это современный город, Московская область, все круто, все кайфово, все. Вот. Но в Дубне мы тут ничего не смотрели, после вот нашествия вот такого. Наша цель была основная — отмыться и отъесть, что мы и сделали. И на следующий день мы ломанулись. Первый город на нашем пути — это был город Калязин. Мы выехали на прекрасную автомагистраль, но не учли того факта, что дорога в Калязин все-таки ведет через Тверскую область, через город Кимры. И дорога эта назвать было ну никак вообще нельзя. И, в общем, оторвали мы глушитель. И пришлось его чинить там посреди леса. Причем чинить его было нам нечем. Надо было привязать как-то, и привязали, у нас был котелок, на нем был такой тросик, и этим тросиком примотали глушитель мы к машине, и там потом до самого Санкт-Петербурга на этом тросике от котелка и доехали. Приехали мы в Калязин. Нужна нам историческая справка, вот историческая справка. Историческая справка. Первое упоминание в летописи относится к XII веку. Мы нашли только 3 факта про Калязин. Первое — то, что его посетил Афанасий Никитин. Путешественник. Второе — это то, что молодой Петр I совершал потешные походы по Волге. И в конце 30-х годов 20 века часть территории старого города, включая все основные памятники архитектуры и истории, были затоплены при строительстве углечистой ГЭС. И сохранилась только Калязинская колокольня Никольского собора, и она единственная достопримечательность, часть Золотого кольца. Она на самом деле это забавно очень выглядит, мило, там все эти пароходики останавливаются, туристы. Ну, в общем, поняли мы, что посмотрели на эту колокольню, и надо двигать дальше, город Углич. Вот, до того, как мы поехали в Углич, у нас про него был единственный факт, который мы знали, это то, что у нас есть хороший приятель из Углича, который сейчас живет не в Угличе, а в Петербурге, и у них барчик крафтового пива около площади Восстания. Обалденно. Денчик. Денчик, привет. Ну вот, и приехали мы, короче говоря, в Углич, вышли и собирались мы в Угличе. Мы же на нашествии были, там в палатках жили. Ну и решили, что может мы где-нибудь там на берегу Волги поставим палаточку и так, с красивым видом переночуем. Но приехав в Углич, мы поняли, что мы еще вообще не соскучились ни по каким палаткам. И подумали, может, как-нибудь найдем здесь гостиничку. В букинге что-то набрали, видим, плохо видно на экране, солнце ярко светит. Ну и видим, какая-то гостиница за 1500 рублей. Приезжаем туда, а это гостиница Волжская ривьера, 5 звезд, с видом на Волгу, окна в пол. Почему такая скидка? Мы не поняли, ну дают, бери. В гостиницу обустроились, пошли смотреть, что за Углич. Историческая справка. Первое упоминание Углича относится к 1148 году. Из известных фактов, после смерти Ивана Грозного его младший сын Дмитрий был отправлен с матерью в Углич. Наиболее известное событие истории города произошло 15 мая 1591 года, когда 8-летний мальчик был найден мертвым. В смерти Дмитрия подозревали Бориса Годунова, ну и про Лжедмитриев мы тоже все знаем. Какой Лжедмитрий? Их было, как известно, 3. Я сам Дмитрий. Вот.
Ну, короче говоря, тут есть церкваш, как называется, храм царевича Дмитрия на поле. Ну и много всяких других очень красивых церквушек, очень это все это мило. Вот, город маленький, очень такой уютненький, забавный. Все эти достопримечательности, они компактненько. Вот здание древней администрации, называется Палаты углических князей, ну, собственно говоря, это райисполком. Да, еще памятник есть первой женщине-трактористке. Да, и вот мы через парк пошли на набережную, там стоят вот на Волгу, по Волге приходят туда пароходы, привозят толпу туристов. Вот, и это выглядит просто, это милейшее совершенно мероприятие. Там, ну, очевидно, продают сувениры и впаривают их туристам, но встречают их какие-то гармонисты, какие-то шуты, играют на балалайках, там и на баянах, аккордеонах, разносятся вот эти вот какие-то музыка. Вот. Но нас не встречали, мы с другой стороны зашли, не со стороны теплоходов. Но это очень мило, очень напоминает фильм «Волга-Волга». 12 стульев, например. 12 стульев тоже напоминает. Вообще Углич очень маленький и милый город. Очень интересные дома в центре города стоят. Вот. Но неважно, нам понравилось, мы решили, мы вспомнили, что в Калязине затопило там полгорода какой-то ГЭС из Углича, и решили найти эту ГЭС, и нашли. Она там километрах 3, наверное, где-то от города. Пошли посмотрели какие-то шлюзы, очень оттуда симпатичный вид на город. Ну и все, и пошли мы дальше в нашу гостиницу «Волжская ривьера», 5 звезд. Очень здорово провели там время. Зачем людям знать, как вы провели время? По дороге на дамбу красивый монастырь. Очень. Там все в монастырях, но об этом сказали. Ну так скажи. Ты скажи. А там вокруг каких-то куча очень монастырей красивых, очень милых. И все это выглядит, ну, очень-очень, ну, так по-русски, Волга, красиво. И, ну, Волга там не только есть река, там еще есть замечательная столовая Волга, в которой мы замечательным образом позавтракали на следующий день, перед тем, как ехать дальше. Вот. А куда мы поедем дальше, мы вам расскажем в следующей серии. Все, ждите Новых серий. Пока.